В начале встречи глава республики интересуется, насколько успешно идет реализация федеральной целевой программы «Юг России» и какие сферы решено развивать в первую очередь. По программе «Юг России» первый этап здравоохранение, образование, коммуналки 14-16 год. Кушарил здравоохранение Ахчи 700 миллионов, 730 образование полностью Ахчакач бюджет Хадиан, баш школы его Кушар и объект здравоохранения школ, что реалии школ, здравоохранение мела. Насколько школа? На 8 школ мы в этом году сейчас деньги получили. 700 миллионов, 731 миллион. Федеральный бюджет Хадиан. И дальше, на следующий год, всего 32 школы. Некоторые проблемы возникли с выделением средств Министерством строительства России. Из-за недоработки в подготовке необходимой документации произошла задержка с перечислением средств. Однако уже на днях здесь ожидают транш в 50 миллионов рублей. Исполняя поручение главы государства, особый акцент делается на создание новых рабочих мест. В первую очередь необходимо завершить строительство социально значимых объектов. За счет внутренней перераспределения мы завершить строительство объектов сельского хозяйства, начатые объекты, это тепличные, сельскохозяйственные, бройлерные, Минпром, Пищемаш и завершить в июле социально значимое водоснабжение Гудермеса, Гудермесити архитектура, более 600 миллионов, и объект канализационные очистные сооружения Гудермес, Аргон, городе Грозный, Чакайкеш, объект Щит, объект и мероприятие завершить. Вы вообще ведущий Адаш, мы постоянно бьем бари, но предлагаем включить хотя бы один. Развенчивая миф о том, что Чечня является черной дырой России, Рамзан Кадыров говорит, что ни один из восстановленных в республике объектов не был профинансирован федеральным центром до конца. Зачастую изыскивать средства приходится республиканским властям. В программе специально встречу делал, что все те объекты, которые ты сейчас озвучил, когда Dalma diezera finansieringsi nisam evalueer незавершенный объект шмейшки also от тойтара юрит кадона бахан ошен тона что Юг Россия что ну майла ящик да что на самом деле дона ой правительство дон сандешли до ходу херасона мы же просим чтобы они дона профинансировали когда до конца незавершенный объект чекали да что а что он сандешли дона я поступил, как его представил, они с одной программы решают все проблемы, так сказать. Отсюда они должны это иметь в виду, так сказать, что если по Югу России какие регионы будут получать дополнительные средства, а мы только получаем завершить именно финансирование в а вы больше года даем правительство язык есть объект чеках. А вот когда мы формировали программу, Ильясова, Попова, у них был подход такой, ну просто лишь бы не занимались, так скажем, документацией, и заниматься, корпус восстановили, и чадо оборудование, предусмотрится, сырье, как запустить объект. Все говорят, что Чеченская республика выделяли огромные средства. Ни один объект, который по ФСП восстановить до конца финансируется объект, до конца. Вы необходимость делать, инвестор, совместная программа, участвуют, мы сами как-нибудь так старались завершить это. Бенефиции, Бухарцы еще правительство имеет право озвучить. Хара шакак еще шна, хара путать связи отписать письмо, промышленные объекты, сельскохозяйственные объекты, там путать связи отписать письмо, когда он предусмотрит, где он необходимо средства, да, что учитель диса, да, уже заранее, да, я душу, да. Оползневые зоны до сих пор остаются головной болью руководства региона, пока проблему жителей республики федеральный центр отложил в долгий ящик. С учетом того, что переселение жителей из опасных зон запланировано только на 2017 год. Люди смогут получить свое жилье лишь в 2020 году, говорит Кадыров. С решением вопроса нельзя затягивать, подчеркнул глава республики. Оползневые зоны любой металл, араболи, сразу туда вылетает руководство государства, сразу решает вопрос,
Вы оползневали, мы это проблемы когда. Вы должны когда мы нас оставили со своими проблемами, у нас бюджет не позволяет, нам не идут навстречу, в 2017 году программу заложить течи, это считать 2020 год, как того. Руководство республики снимает с себя ответственность за решение этого вопроса, говорит Кадыров. Региональные власти уже выделили для жителей оползневых зон около 100 квартир в черте города, однако без поддержки федерального центра решить эту проблему не представляется возможным. Пусть Минфин, обоснованно, напишет письмо на имя граждан Чеченской Республики, Подмосковья, Краснодарский край, Сибиря, Массана, Родина, я обоснованно письмо Минфин. Когда около 100 квартир, 110 квартир, собственно, возможность, Путин ясно отписать письма Минфин, Минэкономики, МЧС, вопрос решить проблему. А если он не решает, значит Силуанов ответственность несет за это. Мы отправим туда людей, и пусть за это он отвечает. И неправильный, абсолютно неправильный подход. С этим ремонтом Непростая ситуация складывается из некоторых школах республики. Порой из-за недостатка посадочных мест дети вынуждены заниматься в 3 смены. Послевоенные военные школы, восстановить на полностью ремонт, несмотря на то, что бюджет возможно чисто ночью использовать танчера, школу ремонт, ремонт косметический ремонт, еще лето, 100 лет, došlo do škole, letno se rada stvar. I za se mojnu što stvar, i gornje časti, i predgornje časti, među što stvar. Onda je izdan tam ovo je dohodu iz imeni zdravstvene objekte. Второй этап, 17 по 20, 22 школы. Самое значимое Минобразование согласовательное. Ну, čak da da vam želdamo stjokju, dakle, ovo je školu tak ne hvati kjerove da stvar. Dakle, ovo je školu dupje što digelado, на царю школу, Сейчас важно завершить строительство нескольких объектов здравоохранения, отметил Кадыров. Важно создать условия, отвечающие всем современным требованиям, чтобы быть готовым отвечать запросам и потребностям жителей республики. Основной больница республикации, больница 4-й город больницы, Анкара, диспансер, что она уже чекая, еще insan получить денег, чтобы заниматься делом, что я хадал, на цигахуш. Аусаусан как ну, вы на условия, что с нас требует больше, требует, ну и правильно делать, да, мелу адми, потребно всякое, более качественные из услуг, что это не нормально, значит, люди живут, развиваются, мы должны преуспевать риск, если мы сумеем это достать. Сюда мелла, она стоят, она ищет программы, что большинство нас устраивает, не устраивает то, что она в поздневоенной зоне, отдельно надо принимать программу, и если со следующего года не будет финансировать, то мы за это не несем ответственность. Мы сколько мы могли, столько бы решали вопросы, дальше пусть Минфин несет ответственность, потому что вот и при мне осуществить халатный Путин, Минфин решит вопросы от 50 моделей. И это непосредственно дохачивать до этого вопроса, оба кричали, и вопрос программы абсолютно не включить. В завершении встречи глава республики еще раз вернулся к проблеме жителей оползневых зон. Он сказал, что жизнь и здоровье людей сейчас напрямую зависит от дальнейших действий Министерства финансов России. Динара Мурадова, Дагмара Касаева. Новости.